Всем добрый вечер. Я хотела напомнить о том, что меня зовут Наранова Ольга Евгеньевна, врач-терапевт, мама троих детей. В настоящее время нахожусь в декретном отпуске по уходу за ребенком. Ну и как бы подрабатываю тоже в, частном, в частной клинике. Я пришла в нашу компанию сравнительно недавно, это буквально в октябре 2016 года. Сначала как обычный потребитель на декоративную косметику. В дальнейшем, пройдя стартовую программу новичков, то есть это все четыре шага, как бы ознакомившись подробно с продукцией Reflame, с линейкой Wellness, меня заинтересовал бизнес, именно вот его возможности. Прежде чем как бы, говорить о бизнесе, надо было необх... необходимо каждому из нас определиться со своей мечтой. То есть у меня были определенные какие-то цели, то есть это, естественно, улучшить свое материальное положение, чтобы у меня появился дополнительный доход. И вот буквально перед Новым годом Появился такой замечательный шанс, как это поездка, бесплатная поездка в Болгарию. Я очень загорелась. Мы прям буквально с сыном со старшим обговаривали, и он уже буквально после Нового года спрашивал: Мама, ну когда же мы поедем в Болгарию? Я говорю, ну для этого определенные необходимые шаги сделать, немножечко терпения, маминого вложения, поэтому все это осуществимо. Постепенно знакомясь с нашей замечательной продукцией Wellness. Естественно, как доктор, меня больше интересовал результат. Конечно, вот многие скажут, что да, вы доктор, вам легко продвигать эту линейку. Однако, вы знаете, немножко бывают трудности, потому что не все мои коллеги, естественно, изначально верят во всякие биологические добавки. Но познакомившись поближе с этой продукцией на своих родных, на своих друзьях, кому я порекомендовала, увидя положительные изменения, которые происходят в их организме, да, то, что они стали бодрее, у них появился тонус, у кого-то снизился вес. То есть понизилось давление, уменьшилась одышка. Вот это все, как бы в купе, оно придает неуверенности рассказывать, рекомендовать своим знакомым, друзьям, родственникам об этой замечательной продукции. Значит, буквально месяц назад я задалась целью, я создала свой чат "Здоровье и успех" в котором я постепенно освещаю, потихонечку рассказываю о продукции Wellness. Естественно, задают вопросы, приглашаем очень много на Wellness встречи, это обязательно, на взвешивание, на электронных весах тонита, что вообще очень замечательно, то есть когда человек приходит. После того, как он взвесился, видя в разрезе все свои показатели, естественно, человек задумывается не просто, допустим, снизить общий какой-то вес, да, избыточную массу тела, но и улучшить какие-то свои показатели. Допустим, увеличить процент воды в организме или улучшить минеральную плотность кости. Я также хотела бы порекомендовать всем, Пользоваться этой замечательной книгой, книга красоты и здоровья. Для чего? Вы знаете, это является замечательным подспорьем вот, в работе по бизнесу, потому что здесь очень подробно написано. Не обязательно быть медработником, то есть не обязательно быть врачом. Я просто видя свои, своих наставников, вот Анну Сергеевну, да, Полину Сергеевну, Байванну, которые далеки от медицины, но настолько влюблены в эту продукцию они, вы знаете, просто вот интересуются, они читают, они как бы знакомятся со всеми рекомендациями, да, постоянно заходят в чат перезагрузка, то есть, ну, все это в купе помогает им рекомендовать и продвигать нашу продукцию. Поэтому, может быть, кто-то и скажет, да, Ольга Евгеньевна, вам это легко. Однако нет. Поэтому, ну, то есть, потому что к мнению врачей всегда Пациенты очень прислушиваются, поэтому... Естественно, сначала попробовав это все на себе, на своих близких, родных, я могу уже с полной уверенностью сказать, что наша продукция, она поможет вам. А в каком плане? То есть у вас появятся откуда-то силы для выполнения своих намеченных планов, да? для того, чтобы осуществить свою мечту, для того, чтобы реализовать какие-то свои, вот, знаете, скрытые внутри а, черты, которые именно, возможно, у кого-то лидерство проявится, да? Поэтому появится уверенность в себе, появится желание вообще творить, знакомиться с людьми. Вы знаете, то есть на это нужна, конечно, энергия. Но благодаря вот нашей продукции, коктейлям и замечательным мультивитаминным комплексам, да, Wellness Pack, который я очень обожаю, я влюбилась в Востоксантин, я вот всегда всем говорю, этого можно достичь. Поэтому еще бы я хотела сказать о том, что Обязательно, знаете, в нашем бизнесе очень важна команда. Команда и поддержка. Вот э, я призываю прислушиваться к вышестоящим спонсорам, с вашим наставникам. Потому что где-то вот недавно в книге Мира Айрифлэм я прочитала, да, то есть вот это вот нынешние, я не помню, золотые или сапфировые директоры, новые, они рассказывали, не надо придумывать велосипед. До определенного уровня, возможно, до уровня директора, вы можете следовать советам и рекомендациям ваших вышестоящих выс спонсоров. Поэтому э легче идти проторенной дорогой, да, чем что-то выдумывать свое, потому что ну, могут быть какие-то э ну, как бы, трудности. Поэтому всегда э будьте на связи со своим спонсором, со своим наставником поддерживайте друг друга, делитесь своими отзывами, угу. и у вас все обязательно получится. Самое главное, вы знаете, самое главное ⁇ желать, и обязательно найдутся и силы, и возможности, и я вот говорю, всегда будут благоприятные возможности, найдутся те люди, которые вам помогут да и поддержат. Выходит. Самое главное ⁇ э, желать, выходит. мечтать и действовать. Да, Всем удачи. Угу. Пока.